Николай Андреевич Римский-Корсков. «О чем в тиши ночей» исполняет Татьяна Лишенко. Булатов. «И нет в мире очей» исполняет Татьяна Лишенко. Приглашаю на сцену Елену Миронову и Татьяну Лишенко. Слова Исаковского, музыка Блантера «В лесу прифронтовом». Не слышен, ни весов слетает желтый лист, старинный вальс осенний сон играет гармонист, вздыхает жалуясь, росы, и словно
Ветер